Алоха, с вами Swordflame, и мы продолжаем проходить третью Нептунию. Итак, появилась новая страна Эден на карте мира, вот мы в нее вошли, так она выглядит. И там находятся 7 мудрецов, как я понимаю. Неужели это все здание ихнее? Круто! Большая база! Мы видим, что здесь менюшки такие же, как и в любом другом городе, только нету меню гильдии. И нету Колизея, но Колизей находится только в Планептуне. Так что, в общем-то, здесь почти все есть. Так, поговорим с НПЦ. Отправляемся говорить в другие страны с оставшимися неписями. Вдруг нам что-нибудь подкинут полезного. Thank you.
Итак, отправляемся в планету. お邪魔いたしますわ。悪いわね、急に来ちゃって迷惑だったかしら。全然そんなことないですよ。なんとなくそんな気がして、多めにおやつ作っておいてよかったです。おお、気が利くね、コンパ。さすが私の娘だよ。違うよ、私の子だもんね。二人とも、あんまりお母さんって感じはしないですけど。ブランさん、どうしたんですか？ずっと黙ったまんまで。やっぱり、もっと成長してから女神になればよかった。そんな、ほら、アイエフさんの方は全く成長してなかったりしますし。それは、私には成長する見込みもないということ。違います。そういうことが言いたいんじゃなくて。ほーら、ネプコ、くだらないこと言ってコンパを困らせるんじゃないわよ。あ、アイちゃんもいたんだ。ただいま。ただいまじゃないわよ。またバカなことしてプルルート様に迷惑かけてないでしょうね。してないよ。ひどいな、アイちゃん。私にはいつも厳しくて、プルルに対する態度とは大違いなんだもん。アイエフちゃん、私もネプちゃんみたいにプルコとか呼んでほしいんだけど。とんでもないです。プルルート様はプルルート様です。はい、プルいいな、ネプちゃんだけ。そう？私はプルルンの方が羨ましいけどな。アイエフさん、今日はお仕事じゃなかったんですね。確か、プラネキウヌの諜報部に勤めてるんだっけ。はい、と言っても、イストワールの情報収集を手伝ってるくらいで、大した仕事はしてませんけど。そんなことないですよ。私なんてまだ看護学校を卒業できてないのに、愛ちゃんはもう立派に働いてて。だから大したことじゃないって。いや、ほんと立派になったもんだよ。あのドSプルルンにビビっておもらししてた愛ちゃんがちゃんと社会人してるなんて。してないわよ、おもらしなんか。私が覚えてないのをいいことに勝手なこと言わないでよね。あら、してませんでしたっけ。してたような、してないような。私はしてたような気がするけど。実は私もよく覚えてなくて。え、どっちなの。っていうか、してたとしたらみんなの見てる前で。ごめんね、私が怖がらせちゃったから。そんな、私がおもらし。バカになっちゃって、かわいい。うるさい、バカバカバカ。ただいま帰りました。皆さんいらっしゃってたんですね。大きな声が外まで聞こえたから何事かと思いました。あ、おかえり、イーズン。今ちょうど愛ちゃんがおもらしした時の話してて。してない、きっとしてないわよ。皆さん、おやつの準備できたですよ。まあ、おいしい。また腕を上げましたわね。ありがとうです。ネプネプやプルちゃんに喜んでもらえるように頑張ってるです。
羨ましいわね。こんな美味しいもの毎日食べられるなんて。へへへへ、いいでしょう。いくら羨ましがってもあげないよ。まごまご、おかわり。見られてたの？みんなに見られてたの？あ、IFさん、元気出してください。昔のことなんですし。こうして皆さんとのんびりお茶をするのも久しぶりですね。イース、最近忙しそうだったもんね。やはりエリン絡みですの？はい、どういった活動をしたとか、どこがどの程度被害を受けたとか、そういった情報を取りまとめるだけでも大変で、私の処理能力では全然追いつきません。やはりポンコツ。その単語だけは聞き逃せませんよ。すみません、私たちが何にもできないせいで。努力はしている。いえ、皆さんが悪いわけではありませんから、気になさらないでください。一応シェアを奪い返す手立ては考えているんだけど、負けっぱなしの今の状況じゃ実行できないのよね。え、そんなこと考えてるの？どんなの、どんなの？内緒。その時が来たら教えてあげるわ。ふう、コンパさん、ごちそうさまでした。それでは私はお仕事に戻りますね。まだお仕事するですか？今日くらいは休んでもいいんじゃない？せっかくみんな揃ってるんだし。そうしたいのは山々ですけど、休めば休んだ分遅れが発生してしまいますし。そんなこと言ってるとオーバーヒートしちゃうよ、イース。ただでさえポンコツ。もう一回言ったら本気で怒りますよ。そうだ、それじゃあみんなでイースンを手伝ってあげようよ。みんなでって私たちがですの？うん、イースンにはいっつも助けてもらってるし、たまにはお返ししないと。プルルートさん、まさかプルルートさんの口からそんな言葉が聞ける日が来るなんて。うわ、まあ確かに今はできることもないし、今後のために情報が一番集まるとこで手伝いをするのも悪くないかもしれないわね。相変わらずそうやっていちいち理由をつけるのね。な、何よ、別にいいでしょ、文句でもあるの？いいえ、ひねくれっぷりもそこまで行くと大したものだと思うわ。最近さ、ブルルンが優しいこと言うときはなんか裏があるんじゃないかって思い始めてる私がいるんだけど、その点ネプギアはどう思う？そんなコメントしづらいこと聞かれても困るよ。さて、それじゃあ私は引き続き情報の収集と国内の警備かしら。コンパはいつも通り家事全般よろしくね。お任せです。それじゃあみんなでお仕事を頑張ろできたわね。けどまあこの際だからコンパにだけは話しておこうかしら。もしかして複雑な事情があるです？
今はそうでもないんだけど、当時の私にしてみれば複雑だったかもしれないわ。あの頃の私は思春期というか反抗期真っ盛りだったのよ。それでなんていうか、家にいたくなかったというか、一人になりたかったのよ。そして何を思ったか、あのネプコたちでも仕事ができてるんだから私だってやってやるってね。けど結果として諜報員と見聞者を両立してるから、愛ちゃんはすごいですよ。そうかしら。そうですよ、愛ちゃんはとっても偉いです。他の誰かが褒めなくたって私が褒めてあげるです。ほんとありがとう。どうしたですか、アイちゃん。私の胸元に何かついてるですか。昔から同じものを食べて育ったはずなのに、どうしてコンパばっかり育つのかしら。育つ？身長ですか。そうじゃなくて、だからね、よね。なあ、胸よ胸。恥ずかしいこと言わせないでよね。なんだ、愛ちゃん私の胸を見てたんですね。それならそうとはっきり言ってくれればよかったのに。それで私の胸がどうしたんです。さっきも言ったけど、同じものを食べて同じ環境で育ったのに、なんでここまで差が出るんだろうって思って。コンパほどじゃなくても、もう少し大きければ格好がつくってのに、これじゃあ威厳なんてありゃしないわ。けど、あったらあったで邪魔ですよ。走る時とか特にそうですし、愛ちゃんの場合はお仕事をするのに邪魔だと思いますよ。だとしても欲しいものは欲しいのよ。たとえ邪魔だとしても胸があった方がセクシーで大人って感じがしていいと思わない。私は今のままの愛ちゃんの方が好きですよ。けどそこまで欲しいのなら。欲しいのなら私が揉んであげるです。ちょ、コンパ、いきなり何するのよ。
きくするには揉めばいいって前にネプネプが言ってたです。だから協力してあげるです。だからってやめやめてあげないです。Забавный момент. Непка явно протроллила компу, сказав, что если протирать грудь, то она будет больше расти. А что вы думаете о размере груди? Большая грудь дает вид взрослости и сексуальности или нет? Пишите об этом в комментариях, а мы продолжаем смотреть ивенты.私が下敷きにされ始めたのだってあなたが原因なんだからね。何か砂煙の中から出てくるよ。モヒカンのロボット、しかもこれ戦闘用ですよ。これはジャックスリーナイン。鉄拳さん、このロボットのことを知ってるんですか？うん、G 社っていう企業がある財閥との戦争のために作り出した軍事ロボットなの。けど、どうしてこんなところにいるんだろう。どうやら私たちを敵として認めたみたいね。軍事ロボだかなんだか知らないけど、こんな物騒なもの放っておけないわ。ネプテューヌ、被害が出る前に片付けるわよ。オッケー、ノワール。ノワール、一瞬で終わらせるわよ。当然、こんなポンコツ真っ二つよ。はぁ、刀が効かないなら何度でも切るまでよ。何なのよこいつ、全然歯が立たないじゃない。正攻法じゃ勝てないわ。せめてプルルンがいてくれたら魔法攻撃でどうにかできたかもしれないのに。二人とも、ここは私に任せてください。鉄拳ちゃん、危険よ。あなたは下がって。多分大丈夫です。このジャックスリーナインとは戦い慣れているので。ひゃー、どうやー。鉄拳ちゃん待って、今援護するわ。大丈夫です、ちょっと気持ちいいだけですから。いえちょっと痛いだけですから全然平気です。ねえノワール、今の私の聞き間違いかしら。あの子 M らしいわ。ちょっと名残惜しいけど、一気に決めちゃうよ。ヘアートリアー。鉄拳ちゃんが押してる。どうして、私たちの攻撃は全く効かなかったのに。装甲に直接ダメージを与えられなくても、打撃の衝撃を内部フレームに伝えることでダメージを与えているんです。それにさっきから何度も同じところを打撃しているので、きっとそろそろ。鉄拳ちゃんの拳が腹部を貫通したわ。あの鉄拳さん、分解してみたいのであんまり派手に壊さないでください。ネプギア。はい、10連コンボ、これでとどめ。やった、鉄拳さんが勝ちました。
けど、どうしてジャック39がこんなところにいるんだろう。この時、私たちはまだ知る由もなかった。やがて、プラネテューヌも財閥と G 社の戦火に巻き込まれることに。という映画を鉄拳ちゃん主役で撮ろうと思うのですけど、どうでしょう。私が主役でいいんですか？むしろあなたでなければリーンボックス、いえゲーム業界に格闘ブームは起こせないと私は考えていますの。ですから協力してくださらない？あ、そうだ、あのベール様、できればクマと共演したいんですけど、ダメですか？いや、ダメならダメでいいんですけど。構いませんわよ。けどどうして？いいんですか？ええ、けれどその代わり理由を聞かせてくださる？実はこの子、あるパンダの子に一目惚れしているんです。けどなかなか振り向いてもらえなくて。でも映画に出れば少しはアプローチできるかなって思って。動物の世界もそういうところは人間の世界と変わらないのですね。わかりましたわ。面白そうですし、その恋私が全面的に協力いたしますわ。よかったねクマ、これでパンダのあの子に振り向いてもらえるね。ゴーゴーゴー。そうだね、かっこいいところ見せようね。やっぱりクイズミリオネプは面白いな。マベちゃんマベちゃん、次の挑戦者は賞金もらえると思う？ちゃん、いつの間にか寝ちゃったんだ。ダメ、そっちに行っちゃダメ。うなされてる、悪夢でも見てるのかな。寝坊、どうしたのマベちゃん。ここはやだな、忘れちゃったの。一緒にこたつでみかん食べながらクイズ番組見てたじゃん。あ、そっか、私途中で寝ちゃったんだけど、どうしたの？すごい汗だよ。嫌な夢でも見た？うん、昔の夢をね。数年前、私は二人の仲間と一緒にある任務についていた。簡単だと思われたその任務で、運悪く敵の罠にはまってしまった私たち。なんとか罠からは抜け出せたけど、逃げる途中で仲間の二人が深手を負ってしまった。私は二人を助けようと必死で手を伸ばしたけど、結局その手は二人に届くことはなかった。泣きじゃくる私に二人は、あなたは笑顔の方が似合っているからずっと笑っていなさいと言ってくれた。その時私は誓った。大好きな二人が好きだと言ってくれた笑顔でいいよって。私は二人の刀をもらって名前を変えた。これからも今までのように三人でゲーム業界を守っていくために。さて、そろそろ見回りの時間だよね。すごくうなされてたし、少し休んでいったら？ちょっと昔の夢を見たくらいだから大丈夫だよ。それに何が起こっても私は一人じゃないからね。私二人の分まで頑張るからね。それじゃ今日も元気に町の見回りに行ってきます。ну и давайте посмотрим
Все ивенты в Непстейшене. Всем привет! Сегодня отличная погода, и я принесла вам свежие новости. Учитывая, что происходило в последнее время, я не думаю, что нам стоит так веселиться. Да все нормально. Все сегодняшние новости полное фуфло. Ничего серьезного. Может и так, но... первая новость, похоже, серьезная. Ох, ты права. Мы ведь не можем пропустить ее, да? Была основана новая страна, Эдем. И снова ошибка в переводе, ведь даже написано слева Эден. Хотя, может, Эден читается на русском как Эдем? Может, это правильная адаптация? Ладно. Оставим как есть. Семеро мудрецов приняли в свои ряды богиню и основали новую страну под названием Эдем. Прошло уже 10 лет после возникновения этой страны, и наши дела идут с тех пор все хуже и хуже. Мы постоянно проигрываем им. Уважаемые телезрители, пожалуйста, не становитесь последователями этой страны. Если хотите верить во что-нибудь, верьте в Планептун. Я рекомендую вам его. Сестра, это уже чересчур. Следующая громкая новость. В Луве установили жесткие ограничения на содержимое своих игр. Было принято решение, что все без исключения игры, предназначенные для запуска на консоли от Луви, будут содержать множество ограничений. В первую очередь это касается игр с сексуальным контекстом. Теперь показ обнаженных тел будет запрещен. Тебе не кажется, что они заходят слишком далеко? Ха, это же блам, чего ты хочешь? И снова ошибочка у нас, говорит Непка, сверху написано, что это Верт. Мне так жаль тех, кто живет в Луве и вынужден играть в их игры. Блан из этого измерения очень болезненно относится к подобным вещам. Итак, наша последняя новость. Неожиданные результаты опроса. На днях мы провели опрос на улицах Планептуна и получили поразительный результат. Около 60% людей считают, что Непгир – единственная богиня Планептуна. Вот это поворот! Что? Правда? Да, я сама немного шокирована. Эй, не кисни, сестра, хи-хи-хи-хи. Подумать не могла, что это сделает меня такой счастливой. Вот некоторые ответы опрошенных лиц. Разве есть еще богини, кроме Непгир? Никогда не видела, чтобы они что-нибудь делали.
И еще. Логично, что такой отстойной страной управляет такая отстойная богиня, как Непгир. Вот как? Ох, я теперь уже не так счастлива сильно. Не так сильно счастлива. Вот так-то. Основная игра, похоже, достигла своей кульминации, но... Эта передача и впредь будет освещать для вас самые интересные новости. Ха-ха-ха, возможно, это и к лучшему. Да все нормально, не переживай ты так. Итак, увидимся в следующий раз. Это обещание. На сегодня у нас все. Спасибо за то, что были с нами. Магазинчик НЭП в эфире. С нашими восхитительными товарами вы станете банкротом в мгновение ока. Наша сегодняшняя гостья будет с нами через канал межпространственной связи Юни из Ластейшена. Здравствуйте, рада встрече. Спасибо, что согласилась посетить наше шоу. Ты намного простодушнее своей сестры, так что у нас все пройдет как по маслу. А? Ты что-то сказала? Нет-нет, ничего. Итак, наш сегодняшний лот. Та-дам! Маленькая мясная палочка. Сосиска героя. Сосиска героя. Это, наверное, самый забавный выпуск магазинчика НЭП. Слева мы видим очень недвусмысленную картинку. Ого! Вспоминаю, былые деньки. В нашем измерении я видела по телевизору одну передачу про супергероев, где была реклама похожего продукта. Ты про сосиски, которые рекламировала Кармен Бридер из шоу «Красоток»? Ага, кстати, моей любимой была Буста Харт. Я могла смотреть вечно на эту веселую, пухлую девчушку. Особенно обожала смотреть, как она рекламирует шампунь. А мне больше нравилась Кики Перри. Блюхард – это знак надежды. Свежая выпечка от магазина Кики Перри. Или что-то вроде того. Как же давно это было? Такая ностальгия. Как бы мне хотелось увидеть рекламу сосисок от них. Ведь даже девушки едят сосиски. Хорошая идея. Уверена, многим это понравится. Да, черт возьми, целевой аудиторией будет молодежь, а также старые фанаты, которые испытывают ностальгию по ним. Как думаешь, мы сможем уговорить их сделать рекламу для нашего телемагазина? А ну быстро вернулись к теме нашей передачи. Упс, прости, мы малость увлеклись. Нам правда стоит вернуться к нашей теме. В общем,
сосиски героя восстановят ваше ХП, а также повысят параметр силы. Довольно неплохо. И продаем мы их по специальной сниженной цене. Покупайте колбаски героя прямо сейчас. Сосиски, а не колбаски. Да, сосиски мы видим. Внизу написано на английском sausage, или как-то так читается. Это сосиска. Спасибо за покупку. Неплохая вещь. Сразу и лечилка, и силу повысит. Ну, на время боя. Не навсегда, естественно. Кто хочет стать миллионером? В прошлый раз наше шоу не задалось, и мы вернулись с новыми силами. Пуруру, хватит. Ладно, я буду серьезной. Хорошо, первый вопрос. У кого из перечисленных персонажей самая большая грудь? Зеленое сердце, черное сердце и желтое сердце. Ну, конечно же, желтое сердце не прям самое огромное. Динь-дон, динь-дон. Второй вопрос. Какой из перечисленных персонажей имеет одно и то же имя в обоих измерениях? Хо-хо. Чика Хакозаки, Истоар или Мина Нишизава? И здесь указаны только оракулы. Всего 4 оракула у каждой страны, здесь указано 3 оракула. Но с Чикой и с Миной мы не сталкивались в этом измерении. Нам просто дали их как боевые единицы, мы можем их использовать, но по сюжету мы их не встречали в этом измерении, возможно, их здесь пока что нет. Поэтому, наверное, это тогда и Стар. Она и здесь есть, и там есть. То есть это похоже на такой вопрос с подковыркой. Скорее всего, это второй ответ. Динь-дон, динь-дон. Да, похоже, правильно. Третий вопрос. Какая богиня была признана самой популярной в моем измерении? Какая богиня была принята... А, это мы уже читали. Нептун, Верт или Ноар? Так, это точно не Нептун, насколько я помню. Это была Ноар. Динь-дон, динь-дон. И на сегодня у нас все. Это было несложно, ведь так? Разве я не смогла бы ответить ни на один из этих вопросов? Ты особый случай. Здесь нет ничего удивительного. Правда? Ну, если я особенная, то тут ничего не поделаешь. И на этой ноте мы заканчиваем нашу передачу. Увидимся в следующий раз. До новых встреч! Так, вот мы и посмотрели все ивенты в Планептуне и отправимся проходить сюжет дальше уже в следующем видео. А это видео на этом моменте мы закончим. С нами даже попрощались ведущие. И если вам понравилось это видео, поставьте лайк, поделитесь с друзьями, пишите ваши комментарии. А с вами был Swordflame. Всем пока!